Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Значит, мой автомобиль Skoda Rapid 21 модельного года. Значит, я столкнулся с довольно распространенной проблемой. Это скрип дверных бархоток. Вот, особенно когда сухое время года, летом, вот при езде по неровным поверхностям, значит, бархотки кузова играют, они начинают поскрипывать. Трутся об кузов и скрипят. Ну, вычитал в интернете то, что на замки можно поставить демпферы. Это как дополнительная точка опоры, вот, получается. Вот, ну, в комплекте, вот заказал на Озоне, в комплекте их пришло 5 штук, значит, 3 уже поставил. Ну, один для образца сейчас вам покажу, как ставить. Вот, сейчас выйдем. Вот, на отметную часть замка, значит, устанавливается таким образом. Заводится. И под небольшим усилием ух ты. Сейчас я видео выключу, а то одной рукой неудобно снимать, а потом покажу, что из этого получилось. Значит, вот что из этого получилось. Все стало. Так, далее берем какую-нибудь смазочку силиконовую или что-нибудь такое, солидол, ну желательно лучше силиконовую. Промазываем и в принципе все. Дверь закрывается плотно. Надеюсь, что это поможет устранить эту проблему. Всем спасибо. До новых встреч.